Так, доброго дня подписчики. Решил снять видео про своего М -м -м. Китай Бабая. Так, начнем, С чего с чего там подписчики просили снять <coughs> привод на кардан? Вот я его показывал, какой он не сделанный. Стоит редуктор. Редуктор какой-то косилки или что, я не знаю, на базаре покупал. Тут стоит привод, стоит муфта, которая выключает и включает привод, вот, и тут мы на дисковые тормоза, цилиндрик, а, сидушку я эту року поставил на пружинах таких, на двух и с этой стороны пружина, и она. У меня ходит вперед и назад, вот, так, вот такие прыги так по панели приборы. поставил на масло датчик давления и на воду вот. соответственно поставил глазок который работает мне меня от такого индикатора Индикатор от жигуля отверного механізму. А второй стоит трубка и стоит фланчик, и трубка идет на манометр. Вот. И все покупал на базаре. Вот этот болтик на две дырочки и угольнички, две прокладки. А температура стоит датчик от... от легковой машины, которая показывает температуру. Вот. И еще я поставил фильтр МТЗовский. Виталий 73, 19, 73, мототрактор тоже поставил, я по его. Но у меня тут стоит краник от мотоцикла, и потом идет на фильтр, а с фильтра идет уже туда. Вот. А аккумулятор осталось впереди тут масса вот и еще у меня еще у меня так тут у меня стоит а тут бачок на воду я поставил такой от гидравлики от степления и и так у меня вроде бы все сидушка я уже вам показывал Сидушка у меня стоит. Большая. Здесь рычаг сделал переключение. Передач. Он переключается. Он там видно. Механизм. Вот. И так вроде бы все, что я имел показать. Вот этот привод задний на этом маленькое видео сделал. Тут мне стоит резетка на опрыскиватель. Тут на прицеп. Вы тоже резетка и задняя фара. И фонари здесь стоят такие от копейки.